Lexus X5. Значит, приехал на ТОшечку, колодочек будем менять. Единственное, колодочек менять не будет, потому что здесь диском каюк уже, вот здесь вот выработка такая небольшая есть с двух сторон. Ну и колодочек еще половина есть, поэтому менять не будем. Задние колодочки тоже пока не советую менять, потому что мне не нравится то, что вот это уже ржавчина сполирована, да, и колодец тоже половина. Соответственно, надо будет и диски менять, по-хорошему здесь тоже. Вот, поэтому тоже колодочки добиваем. Значит, подшипник ступицы здесь будет меняться, передний левый, и, значит, передний правая стоечка стабилизатора.